точно не скажешь, но давненько когда-то, еще в папье-машейные времена, в весьма кукольной местности... О, тихо-тихо-тихо! То все присказка была. Вот же про кого буду рассказывать. Ладно, скроен, ловко слеплен, вылитый я в молодости. Ну да ладно. Жил да был орел-мужчина. У вас все дома? А, ну да ладно. Ничего не понимаю. Правда, он не выговаривал некоторые буквы и цифры. И работничек. Угу, вот именно. Но зато большой он был любитель побездельничать. Хорошо, что жена попалась строгая и авторитетная. И как-то накануне женского праздника послала она его, в общем, убраться в доме. Он послала, так послала. А то говорит, что за 8 марта, да без уборочки. Сумасшедший дом. Ну что ты тут лазишь? Что ты все примиряешься? Послали, так мети. Маловато, понимаешь? Маловато будет. О, это мой размерчик. Старые вещи какие-то, рухлядь какая-то. Тонкая, однако, работа. А это что? Вроде деревянная. Это головушка у тебя деревянная, а палочка-то волшебная. Так я в артисты записаться могу. Вот, к примеру, кто тут у вас в артисты крайний? Никого? Так я первым буду! Встречаты верочки, задрать я падают, но выты их меня мы на бру падуху, от их брызок водыки, зататюю радисты, дратию до смерти. Весна, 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 прийде весна, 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 на моє весна, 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 прийде весна, весна. Понимаешь, маловато будет. I take you to the candy shop. I tell you like a lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you can't stop. I take you to the candy shop. I love you like a lollipop. Go ahead, girl, the candy shop. Keep going till you can't stop. Ah, yeah. Rum, boom, boom. Ah. Маловато. Понимаешь, маловато будет, маловато! Ha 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 ha!
Конечно же, выполнил просьбу жены, но гораздо позже. А это была уже совсем другая история. Ох, в эти сказки.